Всем привет, и в этом видео хочу рассказать о своей новой клавиатуре. Это клавиатура от компании AK 5108. Это моя первая механическая клавиатура, до этого у меня были только мембранки. Обзор на них, может, тоже сделаю. На одну мембранку у меня есть обзор на канале, а про вторую я запишу. Ну, запишу в общем про все свои клавиатуры, которые у меня есть, если кому будет интересно. Сегодня не буду уточняться в какие-то характеристики, там, свечи, вот, кейкапы, там, еще что-то, потому что я в этом особо не разбираюсь. Я решил, ну, посмотрел один обзор, решил взять себе эту клавиатуру. И вот после небольшого такого опыта, так сказать, ну, сколько я пользуюсь, меньше недели где-то, я уже небольшое свое мнение сложил об этой клавиатуре и хочу о ней рассказать. В целом, что я могу сказать? Клавиатура достаточно хорошая, стоит она, конечно, немало, брал я ее за 8490, так она стоит 10. Вот. Почему я решил взять сразу такую не дешевую? Потому что если уж брать, то хорошую и надолго. Вот, я уже, в принципе, хочу ее модить, прокачивать, там, смазывать. В комплект что у нее был? Ну, вот такой вот пуллер, вроде он так называется, я особо не знаю, он брендированный тоже, все прям по высшему классу, так сказать. Кейкап сделан достаточно неплохо. Вот, я почитал уже об этом всем. У них двойное литье, это очень хорошо. Вот, то, что символы сразу не сотрутся. Также, что я могу отметить, сами, как они называются-то, не кейкапы, сами свитчи, они тихие. Именно одна единственная проблема, которую я заметил в этой клавиатуре, то, что кнопки у нее касаются корпуса, из-за этого есть шум. Я уже заказал такие колечки на кейкапы сзади, которые будут цепляться. И надеюсь, так звук будет немножко тише. Сама по себе клавиатура тихая, в принципе, мне нравится. Также был такой вот накидка, так сказать, то, что от пыли, от чего-то еще, там, от волос. Я ее накрываю на ночь или когда долго не сижу за компьютером. Вот. В целом, клавиатура очень качественная, она прочная, прям, и она тяжелая. Вот что я хочу сказать. Она очень сильно тяжелая, весит она 1,2 килограмма. Прям очень такая увесистая клавиатура по сравнению с моими мембранками, которые весят там, ну, граммов по 400 может, а это прям 1,2 весит. Корпус у нее пластиковый, достаточно такой прям приятный на ощупь этот пластик. Не знаю, матовый он или нет, но очень приятный его трогать. Подсветка у нее такая не очень яркая, она умеренная. Вот, в принципе, мне, ну, хватает этой подсветки, я не хочу, чтобы она мне прям слепила в глаза. Вот как она выглядит сзади. Тут у нее инструкция, ну не инструкция даже, вот информация об этой клавиатуре. Ножки прорезинены, очень хорошо прорезинены, прям такая очень хорошая резина. Ножки тоже такие толстенькие, прям. Подключение у нее по Type-C, ну как у всех, наверное, клавиатур, в принципе, механических. Это вот все, что я, наверное, знаю. Также у нее есть софт. Софт этот от Акко. Ссылочку я на сайт дам в описании, там уже найдете вашу модель клавиатуры, если будете брать такую. Тут можно менять подсветку, стиль подсветки, можно одним цветом менять, скорость можно ставить, какая вам хочется. Все, вообще любую можно. Я поставил такую переливающую. Самое главное, мне критерий был то, что чтобы у нее был софт. Она была тихая и у нее был софт. Потому что мне надо было переназначить кнопки. Кнопки на стоп и перемотка там видео или музыки. Ну, больше музыки, чтобы я мог ее ставить на стоп и мотать. Вот. Также есть какие-то там, так, не знаю, как они называются, всякие профиля тоже какие-то. Я особо так и не разобрался. Можно язык поменять на русский. На русского нету. На китайский или английский. Два языка всего лишь. Можно макрос установить на нее, но я этим особо не вдавался, мне оно не надо. У меня были несколько критерий, то что, чтобы она была тихая, у нее был софт, и она была качественно собрана. И за 8000 я получил это все. Дальше, конечно, если будут минусы, я засниму видос, а так очень хорошая клавиатура. Всем советую. Ссылочка на нее будет в описании. Всем спасибо, всем пока.